Конечно, приятно, когда становишься чемпионом, но все же задумываешься, когда заканчивается уже чемпионат, как ты провел этот чемпионат, что ты для него взял. Конечно, мало времени мне давал Саша Абрадович, и у меня было мало игровой практики, поэтому это, конечно, минус. В тренировочном процессе за счет большой конкуренции, за счет тренеров, которые давали мне знания баскетбола, я то есть знания баскетбола взял очень много. Реально, понимание баскетбола стало лучше, чем было там до Донецка. Как прощались? Да. Но мне надо было просто после последней игры сразу ехать в институт защищать диплом, поэтому я даже с ребятами толком не отпраздновал. Там уже на третий день, когда я приехал, вернулся в Донецк, чтобы забрать вещи. Там и с Максом Пустозом, и с Виталием Коваленко, они мне уделили внимание, мы пошли вместе, там, посидели, там, отпраздновали. Ну а так, чтобы попрощались, ну так, обнялись, там сказали спасибо друг другу за работу и все. Когда я приехал сюда, я уже знал, что тут очень большая конкуренция, потому что нас вызвали 25, если не ошибаюсь, 27 человек, что такого плана. Поэтому конкуренция очень большая, и из-за этого были какие-то, ну, чуть мандраж, может, даже какой-то на тренировках был там. Получается, если благодаря в следующем году, в прошлом году не было, то есть в этом появился. Там появились еще игроки новые, да, которые молодые, там, опять же, которые хотят и доказывают на, на тренировках, что они ну, просто у них, там, им надо доказывать, что попасть в сборную. Из-за этого тоже получается конкуренция. И не так легко, как было в прошлом году. Потому что я уже, когда попал в сборную, я же, получается, там осталось 15 человек, а сейчас 25, поэтому потяжелее. Ну, хотя знаешь ты Фрателло и знаешь, что, может, из-за этого он как-то тебе больше доверяет. Mm -hmm. Может, это плюс, конечно. Да, что, что вот ты, ты ну, не, ну просто что, оставайся работай. работай над броском, ну индивидуально, дорабатывай там над ведением, над броском, то есть работай с тренерами, потому что новый штаб, они тебе помогут, там, и это будет лучше для того будущего. Я думаю, каждый турнир для нас сейчас будет важен, поэтому будем просто максимально отдаваться и доказывать игрой, что мы можем, чтобы в будущем нам было легче. Нам сейчас дали определенные схемы в да, нападении, в защите. Мы должны нарабатывать их из каждой игрой, чтобы улучшить, улучшить и улучшить. Это будет, наверное, основной задачей на этот чемпионат. Я знаю, что болельщики, которые любят баскетбол, они всегда будут болеть за сборную и поддерживать всегда нас. Я хочу, чтобы они так же, как и в прошлом году, и так же, так же как и в этом, они должны нас просто поддерживать, нам будет легче. Просто если мы там забиваем, и нам аплодируют, там как-то подбадривают, мы просто заряжаемся энергией, и нам легче играть. Поэтому будем рады, если наши болельщики будут нас поддерживать да, потому что это приятно.